Премьеру новых серий смотри на Рутуб. Привет, ребята! Меня зовут Дракоша Вундер. И сегодня я покажу вам, как сделать кормушку для птиц. Хотите научиться? Тогда смотрите внимательно. А вы знали, что птицам зимой становится холодно, и им сложно находить еду? Поэтому многие улетают на юг, где теплее и еды больше. Этот зимний отпуск называется миграция. Но некоторые птицы могут переносить холод и остаются дома. Чтобы помочь им найти еду, мы сейчас делаем птичью кормушку. Для этого нам потребуется пустой вымытый пакет из-под молока. Зовем на помощь взрослого. Он поможет нам вырезать с 4 сторон пакета просторные окошечки с небольшими отступами от дна. Туда мы положим корм. Затем вырезаем под окошками маленькие отверстия и вставляем в них карандаш, чтобы птицы могли на нем сидеть. Делаем 2 небольших отверстия на верхней части пакета. Затем протягиваем через них веревку и крепко ее завязываем. Кладем на дно пакета корм для птичек: несоленые орешки, семечки и сухарики. Наша кормушка готова. Осталось найти подходящее место. Вешаем ее на ветку и ждем гостей. Теперь наши птички будут сыты и полны сил. Кстати, одна птичка по имени Малый Веретенник настолько сильная, что во время миграции пролетает без остановок больше 12 тысяч километров. Почти треть земного шара. Давайте повторим, что нам понадобится, чтобы сделать кормушку для птиц. Пакет из-под молока, ножницы, карандаш, корм для птиц, веревка и взрослый, который поможет все сделать. Всем дракошного настроения! Пока-пока!